В Петропавловске третий год успешно работает Центр досуга и долголетия «Золотой возраст». И сегодня я нахожусь в гостях у представительниц этого центра. Это Людмила Машраковна Демидович и Светлана Федоровна Богданова. Милые дамы, а кто первый увлекся этим старинным ремеслом? Я пришла в центр «Золотой возраст» позже Людмилы. И мы начали организовывать кружок рукоделия. Каждая женщина делилась своим опытом, что она умеет, что мы будем делать на рукоделии. И вдруг Людмила тихо так говорит: а я умею валять. У меня расширились глаза. Что такое валяние? Я первый раз это услышала. Что валять, как валять, из чего валять. Вот. Ну и Людмила познакомила, принесла шерсть, принесла иглы, начала. И стали девочки другие тоже увлекаться, и мы начали работать. Валяние – это традиционно прикладное искусство, присущее кочевым народам. Испокон веков они валяли все абсолютно. Юрты валяли, попоны на лошадях, одежду, обувь. Это все валялось из войлока. А вы сейчас можете показать вот эту технологию сухого валяния прямо вот сейчас? Конечно, мы берем кусочек шерсти, скатываем ее. Вот мы хотим, допустим, сделать вот такой колобочек небольшой. И берем иголочку. Иголки разной величины, разной насечки. Мы берем разные иголочки. Сначала берем грубую иголочку, делаем шарик. Но шарик мы не делаем так на весу, а мы делаем, чтобы не поранить руки, вот на губке. Или можно на щеточке. Да. Я так понимаю, что вы иголочкой тыкаете вот в этот клубок шерсти. А для чего? Когда иголочка проходит в шерсть, она свободно туда проходит, а обратно уже там насечка такая, в ту сторону сделана. Когда выдергиваешь иголку, она спутывает шерсть. И надо быстрыми движениями вот так делать, туда втыкать. И таким образом сваливается, что она туда проходит, а оттуда с трудом. И вот эта шерсть внутри все больше и больше сваливается. Но ведь, наверное, самое сложное придать этому кусочку войлока форму, вот хотя бы такого котенка или там собачонка. Вот в этом-то заключается самое мастерство, где нужно учиться и учиться, потому что тут должно быть воображение, что ты делаешь, вот, какого размера, где поставить ушки, как поставить носик. Это уже воображение, и валяние продолжается, например, не хватает тебе здесь вот щечки, или ты накладываешь еще кусочек шерсти и опять приваливаешь, и таким образом вот создаешь форму. Делала вот эту кошку. У нас вот мы таких нет. Или вот это вот. Это тоже вот такие кошки бывают на длинных ногах с большими ушами. И это из вы книжки. Из книжки с Да. рисунков берете? Да, это я смотрела на рисунок. Вот такие бывают кошки. И пытаетесь воспроизвести? Да. Но у вас получается это просто здорово. Я хочу сказать про игрушки. Ребенок, когда берет эту игрушку в руки, не может ее выпустить, потому что до того вот приятная, как будто настоящая, тепленькая, такая вот... Живая, тепленькая. Вот это правда, я видела, как ребенок взял и не мог выпустить из рук. До того вот... Всем детям нравятся такие игрушки. Я смотрю, вот вы изготавливаете тапочки. Это же тоже валенные изделия. И хотела спросить у вас, а польза есть какая-то? Какие-то качества целебные имеют вот такие изделия из валеной шерсти? Мы все свои изделия делаем из овечьей шерсти. Овечья шерсть обладает даже таким свойством, как микромассаж, что улучшает кровоснабжение, циркуляцию крови. В итоге гипертоникам очень полезненько. Из войлока, по-другому же называется войлок, вот это изделие из шерсти. И сейчас до сих пор же делают пояса при ревматических болях, пояса из натуральной шерсти. Это очень полезно. А тапочки носить очень полезно, потому что они тоже, если болят ноги, вот,
очень хорошо помогают при болях, убирают боль. А что у вас в руках? Вот эти юбки мы сделали мокрым валянием. Можно любым цветом. Нанести Можно рисуночек нанести. Вот сделали типа костюмчика. А можно спинку? Жилеточка. Ой, какая красота! Эти юбки легкие, но очень-очень теплые. Валяние войлока преобладало в народных промыслах казахов. И очень приятно, что это полузабытое ремесло возрождается в руках наших умелых мастериц.